Так, ну чё, прокатимся по велодорожке по Меганомской. И заодно снимем видео на телефон. Перекрыто, что ли? Похоже на то. Блин. А, люди ходят он.
Ну что, выезжаем с Меганома, едем на набережную в Судак. Ох, как хорошо, ветерок. Такие комплексы, блин, капец. Надо, чтоб жили дети в лагере, а родители напротив в гостинице. Да, такой комплекс такой, блин. Вот в те горы надо подниматься. Ай, Георгий, здесь какая-то есть гора. Вот, наверное, вот это она с правой стороны. Я так думаю. А там кто его знает. Ой, как хорошо! Ветерочек такой обдувает. Да. Парковка. Все забито. Да, классно. Ай, Георгий. Ай, Георгий. Ай, Георгий. О, красота сегодня, да, погодка сегодня отличная. А завтра дождь. Very true.
Вон бухточка такая красивая, где вот эти человейники, головы человейников. Да. Сейчас мы их сфотографируем, эти головейников. Вот они стоят здесь. Человейники. Головейники. Алчак. Мыс Алчак. Так, сейчас нам надо сюда свернуть. Никто не едет. Сюда вот. Да, чтоб не по трассе, а тут есть такая вот дорожка. Проедем лучше. Да, конечно, виды просто шикарные. Виды просто шикарные. Вот он, наверное, гора Ай-Георгий. О, уже кто-то вписался. Да, наверное, то Ай-Георгий. Высокая такая. Да, метров 600, я думаю, есть. Ну, погнали. Погнали, погнали на подъем, пока на ЕМТБ едем. Турбо пока включать не будем. С Бугазан, наверное, километров 70 есть. А полностью на турбо с Бугаза мы не сможем проехать. Фух. Так что пока едем на ЕМТБ, а потом включим турбо уже с выезда с Судака. Ух. Капец жарище. Ух. Спускаемся в Судак на набережную. Надо мороженка бы взять. Фух. Мороженка обязательно. Вот сейчас отсюда вид заснимем. Вот такой вот вид на Судак. Корпуса вот эти новые отсюда видно. Так, ну погнали. То время уже поджимает так. Уже скоро надо выезжать. О! Фух. Да, тут частного сектора
Электро, конечно, вообще улиц столько. Нет, Судак большой такой, да, город. У меня одни знакомые в Судаке. Ну, они в другом месте где-то жили. Потом в Судаке несколько лет жили, а потом уехали вообще в какую-то другую сторону. И сейчас уже там где-то года, не знаю, сколько уже они там, лет 5 или сколько. Так что вот так вот. Эй, мамбо, Италио. Эй, мамбо, Италия. Фух. Кстати, я еще мороженое не ел еще в этом, этим летом. Все ждал. А, ничего ж не ел. Ел. Вафли ж ел в курортном. Уже, получается, давно ел. Не ел. Как же не ел, если ел? Да, вот эти корпуса такие новые. Капец. И сзади такая мусорка такая. Хлам такой. Такой хлам. Сзади там. Так, сейчас посмотрим, что тут они открыли уже набережную или нет. Или до сих пор ремонтируют. Сейчас посмотрим. Фу, да. Ух ты. Ну, с колясками там, блин. С колясками там будем долго так ехать с колясками. Эй, собака. Собака-барабака. О, открыли уже. Новая плиточка, ничего себе. Стекло поставили, нифига себе. Вот это да, ну-ка, что тут у них есть мороженое? Здрасте, а мороженое есть? Мороженого нет. Нет еще, да? Коктейльчики молочные. Ага, спасибо. О, стекло поставили, ничего себе. Ага. Прикольно. Молодцы. Да. Да, красивенько сделали, молодцы. Стекло. Давно пора такое уже было сделать. Да, под стекло, блин. Красиво.
Здравствуйте. А мороженое есть, да? А можно в стаканчике белое пломбир? Чисто белый пломбир. Ага. Значит, есть выбор либо такой, Давайте вот такой вот. говорят, меньше химии. Да. 100 рублей стоит. Спасибо. Спасибо. Так, ну что, Судак на связи. Выезжаем из Судака и едем в Коктебель. Время уже почти пол восьмого. Надо торопиться. Перекусил, хот-дог, кофеечек. Ну и двигаем. Да, так. Наелся даже. Кофеек, средний хот-дог, большой с сыром. И еще съел этот, как там его, протеиновый батончик, блин. Короче, наелся капец. Ну и едем. 35 километров где-то до Орджоникидзе. 35-38. Фух. Только что-то у меня Garmin часы и Garmin компьютер показывают, что я только проехал 8 километров с Бугаза. Я заезжал на этот, на Меганомский пляж, потом на набережную и потом вот это на заправку. Что, 8 километров, что там маловато. Что-то странно. Видно, сбилось что-то. GPS-ка. Посмотрим, да. Пока едем. А дальше будет видно.
красота. Эти красивенные горы. Где есть горы, там и есть счастье. Потому что счастье находится в горах. И море, да. Самые счастливые люди живут на море. Вот. Есть там некоторые рассказывают, типа, вот если на море жить, то оно тебе типа надоест, там все дела, там. Ну, смотря сколько жить, если всю жизнь жить на море, может быть и надоест. А если, например, пол жизни пожил не на море, так скажем, ну, в Москве, в Питере там, а пол жизни живешь там в Сочи, в Анапе, в Крыму, то вообще, не знаю, мне кажется, кайф. Тем более, ты ж не сидишь на одном и том же месте. Вот приехал жить, например, в Крым, там, да, ну там в Феодосию, в Судак, там, в Ялту, в Алушку, в Севастополь, без разницы, Евпаторию. Вот. Ты ж ездишь, машина есть, все, ты можешь поехать в любое место. То есть ты ж не постоянно на одном и том же месте сидишь, например, вот в Евпатории, и никуда не ездишь, и типа тебе море надоело. А ты ездишь по разным местам. В Евпатории одно море, одна обстановка. В Феодосии другая обстановка. В Судаке третья обстановка. В Алушке, в Ялте вообще другая обстановка. То есть никак не может море надоесть, когда столько всех красивых мест. И буквально это можно сесть на машину 2-3 часа, и ты уже вообще в другом абсолютно месте. Ну, к примеру, в Евпатории гор нету, вообще равнины. Приезжаешь на вот сюда, в сторону восточного берега или на ЮБК, все. Там горы, там зелень, там красота такая. Ну вообще сравнивать вообще как бы не знаю. Если, конечно, на одном месте сидеть, то да, может море надоест. А так, когда рядом столько красивых мест, ты хоть каждый день можешь ездить в разные места. Только время надо и деньги, и все. Так что, как бы, на море надоесть просто не может, просто. Так же самое и в Анапе, там, или в Геленджике, или в Сочи. Живешь, например, в Сочи, все, сел, поехал в Геленджик, в Анапу, в Крым тот же, блин, на 3 дня, там, 4 дня. То есть, ну, вообще не знаю, море просто надоесть просто не может. Даже если те, которые местные, живут всю жизнь, они вообще никуда не собираются там переезжать, там, ну, там, в Москву, в Питер, там, или еще куда. Зачем? Зачем? Когда природа здесь, воздух, горы, море, все как бы. Работа тут понятно, так работу можно везде найти. Так что море это класс. И те, кто живут на море, самые счастливые люди. И, ну, правда, вот, например,
в Крыму вот есть, ты смотри, разъездились. В Крыму, вот, например, есть Симферополь, там моря вот нету, но они могут каждый день ездить вообще вечером, даже после работы, летом. Бах, поехали в Николаевку, в Новофедоровку, это там возле них рядом, там буквально на машине минут 30-40 ехать. Каждые выходные вообще можно ездить, хоть в Евпаторию, хоть в Новофедоровку, там, хоть вот сюда, в Феодосию. Вообще фигня, ну час езды, вообще там 1,5 часа. Все, в Ялту тоже. Вот те, кто живут в Симферополе, они каждые выходные на 2-3 дня ездят. А если у них отпуск, то они берут отпуск и приезжают там на 7 дней, на 10 дней. Вот такие дела.